Я не знаю, где он. Здесь находиться будет Наши головы. Где мы? Это мегахоин дурацкая. Сдохни. Чего? Ну идите в попу. Чего? Спасли. Все, хана. Идем лучше. Да. Ой, все Надо подумать. Ничего они не сказали. Меня телефон в кармане сидит, я позырю. Алло, что случилось, Бутреп? Нас сажают. Я главный мегафон, на который же все головах и в желудке ее. Чего? Так, да, где Бутреп находится? Чего? Сейчас я отправлю к вам Титана Кэтнапа. Спасибо, храни. Вы спросились, классно вообще. Это классно! Титан Кэтнап? О, все, нормально. Алло. Та-та-та-та, я гуляю. Чего случилось, Ханки? Титан Кэтнап, тебе нужно спасти. Я пойду спасу Бутрепа. Вдруг это срочно. Вдруг сигнал попадет, я тебя свяжу с другими титанами. Понял. Не надо, принял. Полетели. Я тут раньше был. Пинша это? Я это где-то Пинша уже видел. Я здесь, кажется, гасил поезд пожрать. Где это годила гребаная, называемая Мегахорин? Я раньше был тюрьменом, меня не возьмет никакие силы. Я Сигма. Я не понял. Чанчина, я последний раз победил. Но ты меня не победишь. Сдохни. Все, сдохла. Еще жива ты, гадина. Сейчас сдохнешь, что я совсем где-то выклюнулся. Ай, меня никто тоже. Нет. Уничтожить всех. Ты больше не станешь, я тебя сожру. И голову ты не сожру, но ты не станешь больше. Сдохните, титаны. Так это, отвечай уже, ты зашел уже или нет? Блин, придется связаться с другими титанами, Догденем и Гноком. Я говорю, алло, Догден, вам нужно уничтожить Мегахон. Вы должны достать Бутрепа, Кэтнапа и Догденя. Ну, ваш друг пошел, но он будто пропал, и его больше не существует будто, и я не смог связаться с ним. Титаны, вы должны разобрать. Это Петше, сказал Хэгги, пошли. Дружище, Кэтнап, где ты? Зачем ты сдох, Кэтнап? Блин, мой друг, мы отомстим за это. Откуда здесь? Меня доставили все титаны. Я вернулась. Всех сожрать. И всех, кто известно, делал, пожалуйста, доступно все титаны. Ты нас не возьмешь, мы отомстим за друга моего. Кэтнапа! За Кэтнапа я гашу пар!
Захар, трапа, это я стреляю в упор, сдохни, Мегахорн! Нет, я не могу попасть, это нужно попасть сейчас. Идите тоже спас! Я не трогали меня, не прокатит ничего! Я Давай! Я эти силы не возьму! Ты раньше был каким-то камераменом! Как ты знаешь, я раньше был камераменом Титана? Тут останется только один! Только Мегахорн! Что на канале Синацудио? На канале Ваня. Это Мега Кальмара почти же похожа.